Вкусно во всем. Страшное название и интересный вкус. Черти на лошадях – традиционная рождественская закуска в Британии с конца 18 века. Говорят, название связано с нормандским нашествием, когда варяги цепляли куски бекона на одежду, пугая крестьян. А для начала мы подготовим сушеные фрукты, чернослив и финики. Изначально это был чернослив. Сушеный мы разрежем до половинки, раскроем для будущей начинки. Финики появились в рецептуре позже. Они слаже и больше нравятся детям. Их тоже раскроем, не разрезая пополам. Фрукты замочим в крепком алкоголе. Я залью виски, но это может быть и коньяк, и бренди, и ром, и даже водка. Таким образом придадим им черти чего. Разрезы также помогут пропитаться изнутри. Выдерживаем минимум 2 часа, а можно и сутки. После выдерживания в алкоголе начиним фрукты сыром. В моем случае это сыр с голубой плесенью. Также часто используют овечий сыр. Впрочем, это может быть и любой твердый сыр. Вкладывая кусочки сыра около третьей чайной ложки в разрезы, что мы подготовили. Есть упрощенная вариация, когда фрукты вообще не выдерживают и не вкладывают начинку, а сразу оборачивают в бекон. Но чаще вкладывают и не обязательно сыр. Это может быть и орешки, миндаль, к примеру, или острый перец, как правило маринованный. Далее быстро заворачиваем в бекон. Это очень просто, в отличие от ангелов в беконе, которые тоже есть в нашем меню. Там устрицы так и норовят выскользнуть. Бекон желательно, чтобы был тонким, а нахлёст полоски не более двух раз, лучше полтора, тогда он быстрее пропечется. А за это время прогреваем духовку до 180 градусов, в которую и выложим наши рулетики на решетку, поставив емкость для сборки жира под нее, чтобы не пришлось затем вылизывать поддон духовки. Запекаем 20-30 минут. Важно, чтобы бекон был хрустящим, даже немножко ломким, а чернослив внутри еще мягким. Контраст консистенции и вкуса отличительная особенность этой закуски. Подают обязательно теплой, холодная она станет невкусной. Но быстрота приготовления оптимизирует подачу. Засунули в духовку и встречайте гостей. 20 минут и закуска, поражающая всех изысканностью вкуса и сытностью, поможет начать настоящий праздник. Теплого и радостного праздника! А вам спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!